15 грудня 2024 року у свято на честь Святителя і чудотворця Миколая, архієпископа Мир Лікійських, митрополит Черкаський, Канівський Феодосій, звершив божественну літургію у свято Покровському Красногірському жіночому монастирі. Амінь, присвятає троє паміну нас, і великотрасі підзаконі, наші святи по і имени Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну Святому Духу, и ныне и присно ведь веки веков именю. Благослови высокопреосвященнейший владыку Кадилу. Господи! Керуючому Черкаською єпархією співслужили секретар єпархії протирей Василій Вознюк, благочинний Зотоніцького округу протирей Сергій Снопок, духовенство обителі та гості у священному сані. sibi pro te precesi et voluntas tua in me iam etiam morimur cordi conscientiae nostae ad te sancte et omnipotens Domine і во мне всеми сестрами во Христе. Під час богослужіння було піднесено Сугубу молитву за церкву, що потерпає відвонь. І нині в серця серце Тебе, охраняй отечество наше, трагов, губящих. Є. Воспламени в серцах наших любовь к церкви Твоей святи и научи нас стоять за святую веру Твою, и так утверди церковь Твою, всесильною крепостью Твою от всякого злага обстояння і збавію. Також духовенство разом із архієреєм помолилося за упокій новопреставленої монахині Ніни, покійної старшої сестри монастирського скита. Сам Господи упокой душу усопшей рабы твоя, Но представленная монахини Нины, Вместе светлее, вместе злачне, вместе покойне, Отнюдь уже отбежал болезнь печали воздыхание, всякое согрешение с ею делом, или словом, или помышлением. Ярко-благий человека любит Бог простить, Счастье святаго духа будет со всеми. После євхаристійного канона митрополит Фодосі завершил диаконскую хиротонию над и под Миколаем Кисяневичем. всегда немощная врачующий, и оскудевающая восполняющий, пророчествует Николая, благоговейнейшего и подиакона, водиакона, помолимся угонем, да придет на него благодать все свята духа. завершенні літургії було відслужено молебень святителю Миколаю Чудотворцю, після якого черкаський архірей звернувся до парафіян і паломників Красногірської обителі зі словом проповіді. Розповів про виклики, які кидає православній вірі та церкві сучасний світ, а як приклад особистості, що стала для всіх зразком стійкості у вірі, владика вів святителя Миколая, Святитель Николай Чудотворець кроткий і смірянний, та та сторона, яку ми прославляємо. Но ми прославляємо вторую сторону, тверде свері. не только образ кротости, но и правила веры. Мы поем о святителя Николая в тропоре. Правила веры. Он четко различал добро от зла и боролся со злом, защищая добро. Нужно научиться различать зло от добра. Это обязанность, ну, прежде всего, духовенству, ну, и всем мирянам, конечно, тоже. Понимание, где добро, а где зло, должно быть присуще нам. Мы живем в страшные времена. Совершенно глупо не осознавать, что сейчас идет всемирная глобальная война с православием, а значит и с откровением Божьим, с верою Христовую. Всемирная война. Не понимать это значит проявлять недопустимое легкомыслие. И спасется ли наш народ в этой войне? Спасется ли наша церковь в этой борьбе во многом зависит не только от того, как будут события протекать, но во многом от нас. Но мы в этой борьбе должны прекрасно понимать, где добро, а где зло. В этих грозных испытаниях мы должны быть способными, чтобы нас спасли наши святые. Они очень этого хотят. Но Хотим ли мы этого по-настоящему? Понимаем ли мы, что в этом нуждаемся? Или мозг у нас окончательно высосан зверем, а душа скомкана врагом рода человеческого? От этого будет зависеть, помогут нам наши святые или не помогут. Спасется наше Отечество или не спасется? Устоит наша церковь или не устоит?